Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Продолжаем читать Псалтырь. Благословен Бог наш, всегда ныне присно и во веки веков. Молитвами святых Отец наш, Господи Иисусе Христе Боже наш, помилуй нас, аминь. Царю небесный, утешителю души истинной, живи здесь и вся исполняй сокровища благих и жизнеподателю, прийди вселительной, очистенной от всякой скверны, и спаси, блажи души наши. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззакония наши, святые, посети, исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно, и во веки веков. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный, даж нам днесь, остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим. И не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, всякого бы ответа не домищая сие. Молитвы, яко владыцы грешные, приносим, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, честное пророка Твое, Господи, торжество неба церковь показалось, человека ликует ангелом, того молитвен Христе Божий, в мире управи живот наш, да поемки, аллилуйя, и ныне присная во веки веков, многие множество моих, Богородица, при грешениях Тебе прибегу, чистое спасение требую, посети немощь Твою мою душу, моли Сына Твоего, Бога нашего, дать им оставление, же содеих лютых, единоблагословенная. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Все святая Троица Божия, Содетелю всего мира, поспеши, направи сердце мое начать им. С разумом и кончать и делы благими, богодухновенные сия книги. Я же святый дух, устны Давидова отрыгну, и уже ныне хочу глаголу ти, ас недостойный. Разумей же свое невежество, преподай, молюсь, и те же тебе помощи прося, Господи, управи ум мой и утверди сердце мое, не о глаголу не у стен служащих си, но о разуме глаголами их веселитеся. И приготовитесь на творение добрых дел, я же учусь и глаголю, да добрыми дела просвещенно судящите смейте, странно причастник буду со всеми избранными твоими. И ныне, благовладыка, благослови, да воздохнув от сердца языком, воспою глаголесице. Придите, поклонимся Цареве нашему Богу, придите, поклонимся, преподим Христу, Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся, преподем самому Христу, Цареве и Богу нашему. Кафизма 8. 8. Помилуй мя, Боже, я попрамя человек, весь день боря с тужими, попраши мя вразимые, весь день я ко мнозе, борющий мя с высоты. В день не убоюся, а же уповаю на тебя. О Бозе похвалю словеса моя, на Бога уповах не боюся, что сотворит мне плоть. Весь день словес моих гнушахуся, намявся помышления их на зло. Вселятся и скрыют типиту мою, сохранят яко же потерпеши душу мою. Не о часом же, натринище я гневом люди, низведеши, Боже живот мой, возвестит тебе, положил еси слезы мои пред тобою, якого обетований Твоем, да возвратятся вразимые вспять, вон же аще день призову тебя, все познав, яко Бог мой, и си ты, о Бозе похвалю глагола, Господи похвалю слово,
На Бога уповах не убоюся, что сотворит мне человек. Во мне, Боже, молитвы, яко воздам хвалы Твоя. Яко избавил еси душу мою от смерти, очи мои от слез и нозе мои от поползновения. Благо угожду пред Господом во свете живых. Помилуй мя, Боже, помилуй мя, яко на Тя уповал душа моя, и на сень крылу Твоей надеюсь, донде же придет беззаконие. Воззову к Богу Вышнему, Богу благодеявшему мне. Посла с небесей спаси мя, даде в поношении попирающий мя. Посла Бог милость свою, истину свою. Избави душу мою от среды скимнов. Поспах смущен сыновей человеческие, зубы их, оружие, стрелы, язык их, меч остр. Вознесися на небеса Божии, по всей земле слава Твоя. Сеть уготоваша ногам моим, и слякоши душу мою, и скопаши пред лице моим яму, и впадаши в ню. Готово сердце мое, Боже, готово сердце мое, воспою и пою в славе моей. Восстани, слава моя, восстани, псалтыри, гусли, восстану рано. Исповемся те в людях, Господи, воспою те в языцах. Яко возвечился до небес, милость Твоя, и даже до облак истина Твоя. Вознесися на небеса Божии, по всей земле слава Твоя. Аще воистину бы правду глаголите, правое судите, сынови человеческие. Ибо в сердце беззаконие делайте на земли, неправда руки ваши сплетают. Отчуждишися грешница от ложи сн, заблудишь от чрева глагола лжу. Ярость их по подобию змеину, яко аспида глухой, затыкающие уши свои. Иже не услышит гласа обывающих, обывается от премудра. Бог сокрушит зубы их, во устех их членовные львов сокрушил есть Господь. Он чижится, яко вода мимо текущая, напряжет лук свой, донде же изнемогут, яко воск растаях отымутся, паде огонь на них, и не видите солнца. Прежде же разумите терния вашего, рамны яко живы, яко в гневе пожрет я. Возвеселится праведник, егда увидит, отмщение руцы своей умыет в крови грешника. И речет человек, аще убоесть плод, праведнику убоесть Бог, судя им на земли. Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и ныне присно во веки веков. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Читаем помянник, молимся о всех наших живых и усопших, о ком мы хотим помолиться. Изми мя от враг моих, Боже, от восстающих на мя избави мя, избави мя от делающих беззаконие, от муж крови, спаси мя. Якоси уловиши душу мою на подоши на мя, крепцы, ниже беззаконие мое, ниже грех мой, Господи. Без беззакония текох исправих и восстанье в средине моей вишь, и Ты, Господи, Божим псил, Боже Израилев, вон ми посети вся языки, да не ущедришь и все делающие беззаконие. Возвратятся на вечер в зал, чуть яко пес, и обыдут град. Сети отвещают усты своими, и меч во устнах их, я как то слышал. И Ты, Господи, посмеешься им, уничижишь и вся языки. Державу мою к Тебе сохраню, яко Ты, Боже, заступник мой еси. Бог мой, милость Его предварит мя, Бог мой, вид не на вразех моих, не убий их. Да некогда забудут закон Твой, расточи я силой Твоей, и низведи я, защитничай мой Господи. Грех уст их, слово устненных, я Те да будут, в гордыне своей и от клятвы и лжи, возвестятся в кончине, в гневе кончины, и не будут, и увидят, яко Бог владычествует Яковом и конце земли. Возвратятся на вечере в зал, чут яко пес, и обыдут град.
Ти разыдутся ясти, аще леже, не насытятся и поропщут. А же воспою силу твою и возрадуюся за утро милости твоей, яко был еси заступник мой, прибежище мое в день скорби моей. Помощник мой еси, тебе пою, яко Бог, заступник мой еси, Боже мой, милость моя. Боже, отринул на еси, не сложил еси нас, разгневался еси, ущедрил еси нас, стряс еси землю и смутил еси ее, исцели сокрушение ее, яко подвижися, показал еси людям твоим жестокое, напоил еси нас вином умиления, дал еси боящимся тебе знамение, еже убежать от лица лука, якода избавятся возлюбленные твои, спаси десницу твоей, услыши мя. Бог возглагал о святым своем, и возрадуется, и разделю секиму, и юдаль жилищ размерю. Мой есть Галаад, и мой есть Манасий, и Ефрем крепость главы моей, Иуда царь мой, Маав, конуп упования моего, на Идумею простру сапог мой, мне и на племеннице покоришися. Кто ведет меня во град ограждения, или кто наставит меня до Идумеи? Не ты ли, Боже, отринувший нас, и не изыдешь, Боже, в силах наших, дашь нам помощь от скорби и суетное спасение человеческого? А Бозе сотворим силу, и то инчижит стужащие нам. Услыши, Боже, моление мое, вонми молитве моей, от конец земли к тебе возвах, нигда уны сердце мое, на камень вознес мне еси, наставил мне еси, яко был еси упование мое, столб крепости от лица вражия, вселюся в селение твоем вовеки, покрыться в крови крыл твоих, яко ты, Боже, услышал еси молитвы моя, дал еси достояние боящимся имени твоего, дни на дни царевы приложище, лето его до дни рода и рода, прибудет век пред Богом милость, и истину его кто взыщет. Так о воспою имени твоему вовеки, воздать ими молитвы моя день от дней. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно во веки веков. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже! Читаем помянник, молимся о своих близких, о тех, о ком мы хотим помолиться. Не Богу ли повинеться, душа моя, от того бы спасение мое, ибо той Бог мой и спас мой, заступник мой, не подвижуся наипаче, доколе належите на человека, убиваете всивы, яко стене преклонение и оплоту возреновену, обаче цену мою совещаши, отринуть и коши в жажде, усты своими благословляху и сердцем своим кляняху, обаче Богови повинися душе моей, яко того терпение мое, ибо той Бог мой, спас мой, заступник мой, не приселюся, о Бозе спасение мое, слава моя, Бог помощи моей, и упование мое на Бога, уповайте на Него весь сон людей, излияйте перед Ним сердца ваши, яко Бог, помощник наш, обаче суетни сынови человеческие, лживи сынови человеческие в мерилах, еже неправдовати, ти от суеты вкупе, не уповайте на неправду и на восхищение, не желайте, богатство аще течет, не прилагайте сердца. Единую глагола Бог, твоя сила слышах, занят держава Божия. И твоя, Господи, милость, яко ты, воздаси кому жда по делам его. Боже, Боже мой, к тебе утреннюю, возжажда тебе душа моя, коль множицею тебе. Плоть моя в земли пустей, неприходни и безводни. Так во святем явихся тебе, видите силу твою, славу твою, яко лучше милость твоя, паче живот, устне мои похвалите тебя, так благословлю тебя в животе моем,
о имени Твоем воздержу руцы мои, яко тукой масти да исполнится душе моя, и устнами радости восхвалят Тя уста моя, аще поминах Тя на постели моей, на утренней поучахся в Тя, яко былоси помощник мой, и в крови крилу Твоей возрадуюся, прильпе душе моя по Тебе, мне же прият десница Твоя. Ти же в суе скаши душу мою внидут в преисподней земли, предадятся в руки оружие, части лесовым будут, царь возвеселится о Бозе, похвалится, вся клянися им, яко заградишися уста глаголящих неправедная. Услыши, Боже, глас мой, внегда молитимися к Тебе, от страха вражи изми душу мою, покрый мя от сонма лукавнующих, от множества делающих неправду, иже изостриши яко меч, языки своя, напрягаши лук свой вещь горьку, состреляйте в тайнах непорочном, не запу, состреляют его и не убоятся. Утвердиши себе слово лукавое, поведаши, скрыти сеть, реши, кто узрит их, испыташи беззаконие из чизока, испытающие испытание, приступит человек и сердце глубоко, и вознесется Бог, стрелы младенец быши, язвы их, и изнемогоши на ня, языцы их, смутишися всевидящие их, и убояся всяк человек, возвестиши дела Божии, творение его разумеши, возвеселится праведника Господи, и уповает на него, и похвалятся все правые сердцем, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Читаем помянник. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас! Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыка, прости беззакония наши. Святые, посети и исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и ныне присно, и во веки веков. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный, и даж нам днесь, остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Во глубины мя греха поползашася, треволнение буревает отчаянно, но предвори Христе, яко всесилен управителю всех, и ко пристанищу тихому устреми, бесстрастие за благоутробие, спаси и спаси мя, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, душе я же здесь превременно, там и же вечно, зрю судилище на престоле судью и трепещу изречение прочее души, обратися, суд не прощаем. И ныне присное во веки веков, надежде ненадеемой, помощи беспомощным, заступление на Тя уповающих, святая Владычица Богородица, помощь Твою не спасли нам. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, щедрый и милостивый, долготерпивый и многомилостивый. Внуши молитву и во мне глаз умоления моего, сотвори со мною знамение во благо, настави меня на путь Твой,
еже ходите во истине Твоей, возвесели сердце мое, во еже боятесь имени Твоего святаго, заниже вели еси, и творяй чудеса, Ты си Бог един, и несть подобен Тебе в бозях, Господи сильный в милости и благий в крепости, Твое же помогать и утешать и спасать и вся уповающие на имя Твое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне присно и во веки веков. Аминь.